Глава Башкортостана Ради Хабиров снова на гостеприимной баймакской земле в рабочей командировке. В 2020 году проект по благоустройству «Баймак. Ветер перемен» вошел в число победителей 4-го всероссийского конкурса лучших проектов создания комфортной городской среды в малых городах и исторических поселениях. За этой победой пришли и федеральные средства. Глава Башкортостана Ради Хабиров в центре Баймака, где уже начали реконструкцию. Это объект нашего проекта «Баймак. Ветер перемен». Это победа. Здравствуйте. Подрядчик «Фрегат». Буянов Игорь Геннадьевич. Игорь Геннадьевич, пройдите. Это вот Баймак ждет переменных. здесь вот сидеть будут, да? Вот администрация. Амфитеатр здесь будет. Амфитеатр, да. Здесь вот будет прям постоянно Сцена. уже сцена. Новая сцена. Здесь пергола, потом места отдыха для людей. Вот пергола. А здесь вот засаживать будете, да? Или это Да, то, что... обязательно. То, что вот мы посадили, мы постараемся сохранить все это ели. То, что про стоянки говорили, вот они по обе стороны будут Да, размещены. здесь вот большой, вот гулять. Да. И фонтан вот он. Фонтан, если я еще хотел спросить. Да, сухой фонтан. Сухой фонтан, то есть вот, да? Да. Ну да, красиво будет. То есть сколько это? 4,1 гектара получается, да? А скамейки тут вот здесь на этом сидеть Да, можно. да, Вот скамеечки, я вижу, да, вот такие закрытые. Владимир Фаридович, вот она будет. Так. Каскадным. А вот вид сверху. Вот администрация, где мы сейчас я стоим, понял. вот вид сверху. Ну другой вид же, да? Да, другой вид. Проспект там совершенно другой. Ну все, то есть подрядчик есть, деньги заложены, проект есть. Ну, Ясно, все понимание есть. организованно Да. сделать. Там постоянно контролировать надо. Но будет, Аллах биржак, красиво. Будет уютно, красиво. Ладно, удачи. Беремся. Спасибо. Ну мы приедем осенью тогда принимать. Хорошо. Ради Фаридович, наши города, села преображаются на глазах. И вот здесь, в Баймаке, «Ветер перемен». Хороший проект. Хорошо такой. назвали они его. Это не мы придумали, они сами. Ветер перемен. Народ придумал, Владимир Фаридович. Ну вот смотрите, вот что было, мы сюда приедем посмотреть. Вы же помните, вот что было в площади Шимбайской, что было в Бирске. Еднауле. То там совсем другое дело. И вот. А здесь проект вам как? По душе? Мне нравится, да, мне нравится. Мне нравится то, что вот убираем вот эти стоянки. Вот это у них примерно как Советская площадь. Вот стоянка здесь, а сейчас будут люди здесь. Здравствуйте. Спасибо. Планов на ближайшие годы по Баймакскому району много. О них на встрече главы Башкортостана с жителями и активистами новой организации Союза общественных инициатив Зауралья. Амур Ради Фаридович, Султанов Видаль, председатель Союза общественных инициатив. Ради Фаридович, вот у нас Светлана Байзитовна, заведующая детским приютом Матраева. Зилаевский район, мы относим к юго-восточному Сибаю, обслуживаем детей из Зилаевского и из Баймакского района. В феврале месяце вот к нам обратились Султан Миндиярович. Они приехали, посмотрели приют, взяли шефство. У нас очень много планов. Мы надеемся, что будет именно эта вот организация развиваться. Союз общественных инициатив Зауралья, что они будут нам больше помогать. Мы очень рады, что вы приехали. Приедем сюда еще в конце июня-июля. Мы запустим строительство поликлиники детской и ледового стадиона. И вот когда приеду, Будем посмотрю, как вы. да. Вообще команда сплоченная, и баймакские люди, они такие, они особенные люди. Особенно люди. Они особенные, просто слов нету. Будет салат у нас. Добрый день, я председатель местной городской районной организации Всероссийского общества инвалидов. А у нас в районе более 4000 людей с инвалидностью, из них 343 ребенка. Но вот мы очень активная организация, мы за последних 3 года подряд выигрываем, участвуем в конкурсах фонда президентского гранта. Благодаря фондам президентского гранта мы уже вот приобрели очень много для района. У нас есть свой автотранспорт. Мы открыли физкультурно-оздоровительный клуб для людей с инвалидностью, потому что в Зауралье этого нет, и ехать в Уфу это очень далеко. Мы в Сибае построим большой реабилитационный центр. Мы хотим вот в Уфе, в Заурале,
и Мисигуту построить для Северо-Востока. Пока вот планы такие. Это до 24 года мы все У сделаем. нас идей много, планов много, нам нужна поддержка органов местного самоуправления. И если ваши, это вообще прекрасно. Спасибо. Мы по спорту, там я давал поручение, Тренера исполняется, да? Исполняется? Да. Получили, нет? Да, 4 тренера сегодня на сегодняшний день, да. Мы сейчас сделали 60 грантов, тоже по 500 тысяч для работников сельских домов культуры. Да, спасибо. У нас тренер по боксу. Да, я помню. Федерации бокса. Баймак, Я, Сарин. по-моему, просил боксеру дать. Получил? Получил, да? Достон, да. У нас спасибо вам за помощь. Вот, первый раз нам много оборудования дали, инвентаря, чтобы поддерживать и бокс, вообще спорт в нашем районе, ну, в республике показывать своим примером. И вот нам, естественно, наш руководитель помогает, Фанис Владимирович, союз инициатив. Ну, все, вам благодарность, спасибо большое. Помните, мы с вами там встречались? Да. Я обещал Ледовый построить. Да. Вот 18 мая мы скрываем аукционные конверты. Мы уже торгуем. Деньги есть. То есть 18-го, дай бог, выйдет нормальный подрядчик. И где-то, считайте, май, в июне я сюда специально, вот я говорю, приеду. Мы там какое-то торжественно откроем. Да. За год мы построим и сделаем. Ну и в Тимясово там работы ведутся тоже. Там посмотрим. Да. Вообще, чтобы вы понимали тоже, вот смотрите, получается поликлиника, Тимясово, ФОК, вот этот вот центр дополнительного творчества. Мы сразу 4 больших объекта видим. Такого в Баймаке нет. Ну, такого нет, но сразу сюда привязаны эти такие мощные мероприятия, надо привязывать сюда. То есть это какие-то первенства ПФО при госпиталях, не только Башкирии, которые в Башкирии мы здесь проводим. Вы выходите с инициативой сами. Вот вы сами выходите. Я же, когда вы говорите, я поддерживаю. Всегда это все. Все, спасибо. Спасибо большое. Можно вопрос? Здравствуйте. Меня зовут Тимур Ахматуллин, я общественник. У нас в городе большая проблема, очистные сооружения здесь находятся. Вот уже длительное время, и на данный момент они не функционируют. Очистные не функционируют уже 2012 года. Они практически... Проект, она изначально как функционирующая есть, а привязку готовили им ЖКХ, начинали. Вот по воде мы договорились, по воде я знаю, как двигаться, по очистным не знаю, пока обещать не буду, но с ним обсудим. Но вот я говорю, на 21 год мы очень много объемов и средств, и идей, поэтому это все на 22 на 23 год уходит. А без очистных, конечно, людям, если нету ни воды, нормальное канализование не работает. Ничего другое не нужно. А рождаемость в городе как? Мы сегодня после Бурзяна с плюсом вышли. Серьезно? Да. Ну хорошо. Спасибо. Бурзянский район опережает нас. Старается молодежь. Ради Фаридович, главный врач Центральной городской больницы. Тагир Юльевич. Слова благодарности. Месяц работает. Месяц работает, да? От имени коллектива хочу вам выразить благодарность за то, за такое внимание, которое нам уделяете, здравоохранение района. Мы все это видим. Сейчас вот КТ оба работают. Обе работают, да. КТ, да. И вот самое главное, нам начать в этом году поликлинику строить. Да. Ну, вы в курсе, в НИКе, проект да, знаете, 18 мая уже тендер Да, вот у нас одномоментно заканчивается и так далее. Поэтому вот, я говорю, в июне приедем вместе, колышек забьем и начнем работать. ФАПов мы в вашем району в прошлом году построили больше всех. Да. У меня в деревне вот Кувидель тоже нормально новый сад. Хорошо, поэтому вот с ним работаете, у нас денежки немножко появляются. Еще где самые плохие ФАПы, надо в первую очередь самые плохие, но чтобы фельдшера были. Вот. И что я хотел. И самое главное, вот врачей увидите в понедельник на оперативке, поблагодарите их от нас, от всех, от жителей, потому что вот благодаря им мы этот тяжелый период прошли. Да, это вот только благодаря врачам. Да. Врачам огромное спасибо. Еще раз здравствуйте. Это наш общественник, молодежное, это движение возглавляет Денис Ламова зовут. Фамилия Гадельшин. Рад вас видеть, так сказать, в Инстаграме за вами смотрю, подписан. Я возглавляю, так сказать, молодежное движение, именно в нашем городе, то есть и в районе, то есть получается, я занимаюсь детьми, трудными подростками, то есть детьми, которые попали в трудные жизненные ситуации. То есть мы пропагандируем активно спорт, то есть здоровый образ жизни. Не буду задерживать ваше время, а так, спасибо. Честно, вот от всего города, от всех молодежи.
Продолжается рабочая поездка главы Башкортостана Ради Хабирова по Баймакскому району. И мы отправляемся на первенство по национальной борьбе «Кореш». Фариш, это у нас вот ансамбль «Саптар». Это хореограф отдельно занимается детьми. 300 детей у него занимается. А всего сегодня на борьбе участвует 70 наших воспитанников. Хәерле көн, хөрмәтле Ради Фарит улы. Кадерле дуслар, көрәшчеләр, көярмәндәр. Һезне Баймак yerендә Урал аръягы җәмәгать башлангычлары берлегенең бүләкләренә үткәрелгән район спорт көрәшендә күрүбезгә бик шатбыз. Слово для приветствия имеет глава Республики Башкортостан Хабиров Ради Фаритович. Хәерле көн, кадерле достар, хөрмәтле коллегалар, көрәшчеләр. Добрый день, дорогие друзья, добрый день, баймакцы. С большим удовольствием сегодня принял приглашение присутствовать на соревновании по борьбе. Вы знаете, как много времени и сил мы уделяем развитию спорта в нашей республике. Очень хочется верить, что среди вас будущие чемпионы нашей республики, России, а может быть кто-то и мира. Всем удачи, спортсменам честной борьбы и побед. Зор Ахмед. Большое спасибо, Ради Фаритович. Уважаемым нашим судьям и всем участникам соревнований желаем азартной игры, побед. Ради Фариш, буквально неделю назад соревнования проходили. Мы как бы стараемся в каждый включаться и какой-то в новом формате, там призы интересно делаем, поездки в аквапарк, там Магнитогорск, вот такие вещи. Когда хоккей начнется, у меня же там ложа есть, мы договорились, я в ложе, вот каждая игра в моем ложе, там приезжают, ребята, кто из дома, кто спортивная команда, вы привозите, мы их там и кормим, и они салатулай болеют. Для них, знаешь, это стимул дает. Говорю, вам очень хочу построить этот ледовый стадион. Вот мы его построим, когда там он будет всю ночь у вас работать. Здрасте. Так, поближе, ребята, давайте, скучнее. Ты не будешь, что ли? Командуйте, руководите, кто? Раз, два, три. На меня. Раз, два, три. Спасибо. Спасибо, Ради Фаритович. Спасибо. Спасибо, что приехали. Алга, Ради Фаритович! Ради Фаритович, вы как от друзей уезжаете. А это друзья и есть. Вот. Знаете, когда люди видят, что мы делом занимаемся, там, не словоблудием, а на самом деле делом занимаемся. В Баймаке очень много накопившихся проблем. Вот мы так очень последовательно, на мой взгляд, взялись и делаем. Ну, кстати, и по всем другим тоже территориям мы, я считаю, вот 2 года очень застарелые проблемы решали. Они такие, знаете, вроде и незаметные, но отравляли жизнь людям. Или, например, проблема тех же дольщиков. Вот, сколько времени, вы сами знаете, сколько времени мы уделяли внимание, и сейчас вот подвижки пошли. А хотя, я каждый раз напоминаю, у нас мы занимаем 3-е место, 3-4 место в России по количеству дольщиков. Это очень тяжелое наследство. Это вот самый настоящий бардак, который был, кавардак, грамотно, если говорить, кавардак был в градостроительной политике, прежде всего Уфы, привел к тому, что беспрецедентное большое количество дольщиков. Вот сейчас мы это решаем. Это уже вот, это прошлогоднее. Прошлогоднее. Ну, нормально же, да? Здесь население вышли, попросили вот рядом обустроить. Мы сейчас в настоящее время занимаемся. В этом году один двор делаете? Да, Всего три. Всего 3. Всего 3, Да, да? по вашему поручению, Алибаева 49. Здесь уже на всех 3 дворовых территориях появятся спортивные площадки. Это воркаут, и у нас очень много дворовых команд по вот были волейболу, бы вот маленькие волейбол, футбол, вот эти вот. Да, Вот это обязательно. обязательно надо.
Значит, для мини-футбола, для волейбола, для баскетбола совмещенные. Сколько дворов у вас вот, вообще? В этом по городу? Да. По городу 43. МКДшных, да? Да. 82 МКД Ага. дворов. Так. Мгм. Ну, то Из есть них в этом нам году 3 еще- двора. 3 двора. Вот. А в нам прошлом? темпы надо ускорять. В прошлом году 2 двора. Позапрошлый год 3 двора. Вот мы договаривались, вот это, да. Радий Фаридович, опять вы нарушаете планы, ведь не планировали подъезд. Я же не могу удержаться. Здравствуйте. А я Жгуль, старшая по дому. Что здесь сделали? Здесь поменяли окна, да? Вот. Теплее, кстати, стало, нет? вот в Теплее подъезде? стало, ярче стало, светлее стало. Очень приятно заходить в свой подъезд. Чистый подъезд стал. А вот скажите, вот это когда сделали ремонт? Это вот сейчас только, да? Нет, это с 1 марта у нас сделали. Ну, март. Вот я не вижу, не чиркает, никто Нет. вандализма нет? Нет, так-то хорошо. У нас вот двери хорошие поставили. Мы сами жильцы договорились. Первые, когда мы ремонт подъезда делали, вандализма факты были. Сейчас вот народ бережливый становится. Я говорю, как-то вчера ушли. Ну и двор у вас какой хороший. Конечно, и двор сейчас у нас доделают. Обещали в конце мая доделать. Я говорю, она активная. Я открою, вот цена вашей квартиры сейчас выросла. Да, это очень радует. Радий Фаридович, директор управляющей компании «Дагватов». На следующий год крышу вот Салаватовая 33 ремонтируют, а 31 у нас, получается, остается. А что в этом году-то не делаете? Вот надо было вот пока это делать. Радий Фаридович, из-за капиталоемкости мы его маленько подкорректировали. Так, то есть останется, да, еще когда будет еще делать. Сколько много денег? В один дом только. Там, наверное, еще 6 где-то надо будет миллионов. Адрес напишите, я Сафронову скажу. Я скажу этому Хорошо. гендиректору. Потому что у жителей вопрос возникает, Это почему. правильно, лучше сразу Да, сделать. и сразу закрыть. сделать. Ну. Ладно, до свидания. Все, спасибо большое. Спасибо. Сельское хозяйство в Баймакском районе – основная отрасль производства. Осенью 2020 года местный фермер презентовал главе Башкортостана Радию Хабирову проект будущего комплекса по переработке конины и говядины. Эту инициативу республика поддержала, и теперь уже можно оценить результат. В Баймакском районе дали старт новому направлению мясопереработки, в том числе по стандарту халяль. Глава Башкортостана Радий Хабиров в убойном пункте фермерского хозяйства Фирдависа Халимова. Башкирияның ничек әйтә изобретатель бuna ошоны үзе эшләде. Без совместно уның белән. Менә вообще молодец егет. Архангельск районында төдегән. Ну, бик яхшы вакытында электр үтә. Халяльный же цех, да? Да, халяльный. Весь. Бу безнең забойный. Это вот, вот скотина заходит сюда, получается. Теге яклар без карамады. Мына ошоннан коридор күргәнбез, кергән сакта. Ошоннан киләләр, вот здесь забой происходит. Да. Ну, каноном мусульмана как халяльде бында эшләнгән иде. Вот. Үзебезнең дигән бергә менә алмас дигән уның белән идеясы битеп үзебез монда әле бер yerдә лә юк. Секрет, можно сказать, да. Но, опытные был, да? Булды. Контрольный забой сделали. Без әле контрольный забой эштәп, весь унаһын нидерле түзәтү хаталарды, где есть ошибки, все подправили, все сделали. Все моменты сегодня отшлифовали. Да. Но лицензия бар, бана керек мы лицензия, нет? Все. Ветеринар сам будет. Ветеринар просто приходит. Ну, а Да, когда да, начнете? Вот когда уже начнете? Ну, считайте, начали уже. Да, тихонько сертификаты получили на на субпродукты и на колбасу. Сейчас вот попробуем. Мощность какая? Сколько вот голов? 16 можем. То есть, если вторую смену сделаем, можно, конечно, быстро сделать. Вот сейчас повесили, например, тушу
Боец поднимается, вот это все обрабатывает. Свежевые, И да? потом спускается, обрабатывает. Да. Потом он уже распиливает и в холодильник. Нет, шкуру как снимает-то? И кожу снимает. Вот отсюда. Шкура все вот там стоит. Что Очень удобная вещь тоже. Так. Через пропускает, вверх пошло, вытягивает весь. Понятно. Да, То есть не там ручную. ножом только подрезает и Да, сама чуть-чуть стягивает, подрезает. получается, да. Ну, тут лаборатория своя, ветеринар у нас. Здесь мойка, ну, здесь котельня там. Все. Холодильник? Здесь холодильник. Можем показать. Вот уже здесь. Да. Большой довольно холодильник. Вот, она башкирское мясо. Вот нам в республике этих сколько надо подобного рода? Так, у нас сейчас 173, где-то под 170-180 по всей республике надо минимум. Еще, да? Нет, ну вот у нас сейчас 75, где-то 80 уже. Конкурентов? Не, мы про другие районы говорим. Вот у нас технолог самый сказал, боевая. Самая строгая. Строгая. Требовательная. Требовательная, чтобы чистота и порядок. Чтобы обязательно продукция вышла халяльной. А вот кто подтверждает и заверяет, что это халяльная продукция? А у нас сертификат есть, у нас все обучены, да, все то есть вот рабочие. этого достаточно, Да, и в продаже у вас поступает как халяльная. Да. Ну, понятно. посмотрите, какой этот у нас. Сертификацией мы занимаемся в духовном управлении. Я международный эксперт, Малайзия, обучали меня. Серьезно? Да, именно по международным стандартам. То есть уже с учетом экспорта продукции, то есть на территории республики мы сертифицируем с учетом масштаба. На территории Зауралья это единственный на самом деле такой цех. Ну и можно сказать именно такого масштаба на территории уже республики Башкортостан. То есть это образцовый пример. И надеемся, это будет, на самом деле, это огромное облегчение для развития туризма, в том числе, чтобы мы могли обеспечить наших гостей, мусульман или людей, которые придерживаются просто принципам халяль питания, да, то есть мы уже можем на этой территории уже осуществлять поставки вот этого мяса. А вот прилавок чей? Вот как на прилавке попадаете? Да? У вас свой магазин есть или как? Нет, еще вот мы хотим открыть. Мы пока Баймаки, потом Сибаи, Магнитогорске, вот это. Мы хотим, потом я уже подойду, хотим Баймака открыть лавку такую, чтобы мы привезли, чтобы свежее было. В Уфе хотим магазин. То есть есть спрос именно на баймакское мясо, то есть халяль. Необходимое для смены мы, получается, четвертину выкатываем, потом на балку у нас идет жиловка. Далее по рецептуре то, что нам необходимо, мы распределяем то, что на полуфабрикаты, на колбасы, измельчаем здесь у нас мясорубка. Далее также добавляем специи и фаршемешалку направляем. После фаршемешалки у нас идет созревание по технологии 12 часов. Далее после созревания мы отправляем на набивку колбас и клипсуем здесь же. Потом опять у нас идет осадка колбас и созревание в камере осадки. И идет дальше у нас термокамеру здесь. Вот у нас на данный момент одна термокамера, загрузка 70 килограмм. В смену мы... Вот термокамера, да? Вот там? Вот там, Здесь термокамера. Вот это уже готовое или нет еще? Это уже готовое, да? Далее мы охлаждаем и отправляем сладкоготовую продукцию и на упаковку. Там упаковываем и уже на отгрузку. Очень вкусно пахнет. Вот у нас мы очень вкусно пахнет. Чистое мясо. Что вы хотите? Так я вижу, он филе там здесь разряжает. Это все колбасы конина, да? Нет, говядину 50 на 50. Видим, вот 50 на 50, да? Это как? Тут и говядина есть, да? Да, и говядина, и конина есть. Ну, чуть-чуть. Это мясо.
Но это чистое мясо, мы же не добавляем там сою. Если добавить сою, то уже не будет то, что мы хотим произвести качество. Такого качества не будет уже. Ради Фрича, вкусная колбаса? Очень вкусно. Ну, это натуральное мясо. Вот я кушаю, я ем настоящее мясо. Тут нету ни сои, ничего. Смотри, там они разница где-то 280-300 точно. Ну, потом это. Палка колбасы 280-300. Ну да, это не самое, ну, это не самая дешевая, конечно, колбаса. У нас же еще халяль, поэтому мы шпик не можем добавить. Мы только можем конской твердый жир добавлять. Говяжий тоже не можем, потому что он будет плавиться при варке. Ну, то есть у вас вот свой сегмент, который любитель его сам найдет, так Да, получается? да. Ну, душа же радуется. Вот появилось маленькое предприятие. Ну да. Вы помните, мы сидели только вот в лесу, да? Мы в год производим 800 сказал... тонн мяса. И всего перерабатывается 60. Остальное прямо без переработки уходит. Вот статистика. Да. Мы сейчас все деньги, которые у нас есть, поддержки, мы будем направлять уже не на растениеводство, животноводство, а именно на переработку. Поэтому вот из этого исходите. То есть деньги сейчас будет получать тот, кто переработкой занимается. Так что вот так. Ну, спасибо. Поэтому еще один цех надо сделать. Кумыс-то как у вас там? Все? Кумыс пока нет, будем все уже побольше сделаем. Ну, просто жалко. Каландарды, они маленькие еще. Я очень люблю лошадей. То есть пока пусть пока. Да, где-то в конце мая Аллаберга все будет нормально. Я от коронавируса кумысом спасся. Да. Вот кто-то сказал, тоже кому-то я помог тоже. Ага. Я от коронавируса, на самом деле, пока не было вакцины, кумысом спасался, а потом вакцина. Когда в прошлом году весной началось, я регулярно пил кумыс. Регулярно. Причем. Это важно регулярно. Тогда у тебя организм начинает работать. И вот все лето, весну прошло лето. И вот осенью уже, когда вакцина появилась, я вакцинировался. Поэтому это очень полезно. Берут пельмени? Да, берут, да? На драку. Серьезно? Потому что качественное. Мясо, вон же какое мясо. Да, вот, мясо. вот настоящее мясо Мы лежит. ничего не добавляем, Ага. даже жилки убираем. Ага. Просто соль, перец и необходимые ингредиенты, и ручная лепка с душой и с любовью. Надо на Уфу выходить. Если проблемы будут с Уфой, надо, чтобы они... Вот Уфа все-таки рынок другой, он большой рынок. Да. Это все за Урале вместе взятое в несколько раз меньше рынка Уфы. На Уфу, если выйдете, своего покупателя там найдете, все будет хорошо. Ну вот этот Илнур Хазрат обещал помочь всех мусульман туда привезти. И мы разговаривали, спасибо ему тоже. Очень хороший Спасибо. у вас помощник, ей-богу. Таких было. Ради Фрич, я помню, как на одном из совещаний в Хайбулинском районе вы говорили про то, что здесь в Баймаке должен быть убойный цех, в том числе и по переработке. Вот он, убойный цех. Если должно быть здесь десятки, это вот такой опыт большой. Вот Фирдаус Гафарович, он сделал еще халяльным цехом и полуфабрикаты производит. Мы год этим занимались, видите, не просто все эти. Но задача тиражировать вот это, чтобы вот такие предприниматели могли создавать. Я вот сказал, что мы сейчас завершили работу над нашей программой поддержки переработки сельхозпродукции. И основные деньги сейчас мы, начиная со второй половины этого года, будем давать именно тем, кто будет перерабатывать сельхозпродукцию. Мясо, растения, зерно, все, что выращивается, как говорится. Вот. Потому что, вот говорит же, производится, глава говорит, 800 тонн мяса, а перерабатывается всего лишь 60 тонн. Все остальное просто не переработано, но уходит на продажу. Это же мы теряем деньги, жители теряют деньги. А как цех вам сам? Очень понравился. Очень понравился. Молодцы.